Друзья, всем привет! Сегодня покажу, как сделать природный антибиотик для того, чтобы быстро вылечить затянувшийся кашель. Если у вас болит горло и вы ничего не можете с этим поделать, вот это средство очень быстро помогает. Понадобится одна крупная красная луковица и чеснок. В процессе я покажу, что нужно будет еще добавлять. Не забудьте сразу подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы быть всегда в курсе новых интересных видео. Теперь нужно одну крупную дольку чеснока накрошить очень мелко. Чеснок перекладываем в лук. Теперь понадобится небольшой кусочек имбиря, примерно около 10 грамм. Я думаю, вот этого будет достаточно. Его нужно будет также почистить и мелко-мелко накрошить. Также перекладываем внутрь луковицы. Кроме этого понадобится хороший натуральный мед. Мед заливаем в луковицу достаточно обильно, чтобы полностью все покрылось. Перемешиваем. Если нужно, добавляем еще. Закрываем крышкой и ставим на 12 часов в темное место. Друзья, спустя 12 часов лук готов к использованию. Принимать по 1 чайной ложке до еды 3 раза в день. И вы знаете, после 1 дня использования этой смеси кашель и боль в горле уйдут. Попробуйте обязательно. Друзья, напишите, пожалуйста, под видео, что вы думаете насчет этого совета. А на этом я хочу попрощаться. До следующей встречи. Всем пока-пока.